Здравствуйте, зрители и подписчики моего канала. Вы на канале ЖК Фрост. Один Фрост из ЖК Фрост. Всем здравствуйте! Это Россия, Италия. Озвучиваю так, потому что вот так вот ведет себя YouTube по-идиотски. Поехали. Спасибо, папа Ангел, спасибо за подписку. Россия, Италия, Джин Мац, Анальма Кот, комментирует, играет Джек Фрост. Орбита на мониторе также Джек Фрост. Well, I guess the pressure's off a bit today. This is a friendly match between two sides who are well known for their goal-scoring potential. So I think the crowd could be in for an enjoyable day. One or two of the players here relaxing a little because they know it's not the same heat of competition, Ali Mokoic, as it would be in a game for the League Cup. Well, indeed, John, I think the friendly atmosphere is good in certain occasions. You do miss the competitiveness, if you like, but it certainly gives the players maybe perhaps to try one or two things that, because they're a little bit more relaxed, they wouldn't normally do in a really competitive game. And in terms from the fans' point of view, they're certainly looking forward to it. They won't look on this as being a friendly, that's for sure. And as you can tell from the atmosphere inside the ground, the crowd are really warmed up for this one. Понеслась. Or not go. Yes, he tackled well there. Del Piero. Well played. Так, Нила Рос с мячом нет, отняли. And now Nesta. Лила Росси, молодец. Палыч поздравляет капитана 1-0. К сожалению, Россия проигрывает. Ну да. Only 2 minutes on the clock and the first goal of the game. Ну, поехали, поехали. Shoots. No, didn't get the real. Just never got hold of it. No. Well, he was boxed in there. That could have been the equalizer. And a nice goal kick from the keeper. Totti. Quality ball. Certainly nothing wrong with the movement here. He's really stiffened them up at the back. Look at this. Oh, what a finish. It's 2-0. And that was super. Well, he's certainly got his shooting boots on. Two shots, two goals. It's been very much one-way traffic in this first half. That's a good ball. Oh, goodness, who's going to claim that? Clear without hesitation. This is Totti. And there's a nice Rossi ball. Опять. Yeah, that was good defending. Не, ну не давать надо играть, не давать. Прерывайся, Булгин, а. Did well to win it there. Oh, he picks up the loose ball. Пас. Good skill. There's a chance. That's a goal kick. Да, мимо ворот Руси, ну,
3-0. И насколько понимаю, Малафеев. Ну выноси, выноси. Played short. Or not go. Loses it. That was wide of the target. Damien Ворот, Витарцин Дзюба. That's too much. He's, the fans might start getting on his back. Mm-hmm. Goalkeeper really put his foot through that. Here's Nesta. That wasn't bad. It was nicely done. Free kick then. You know, it's one thing having a free kick in a good position, but you have to take advantage of it. Или 2-0, насколько я понимаю, я не помню, сколько он забил, но да, вот он 3-0. Хитрик оформляет Лилы Росси, но вот так вот, офигенно, да. Well, you can't afford to let this guy have an inch. His finishing is absolutely meticulous. Да, охренеть. Мне кажется, каждый хитрик текилос. После матча. Ну ладно, поехали. 3-0, друзья мои, вот так вот. Удручающее положение сборной России. Дзюба начинает игру, ну. Now let's see how this develops. Ну, once да. Again, defense tightens up in there. That was a great move, it really was, John. The important thing there was a switch of play. Totti. Nicely done. Picked up by the defender. Эх, не прошла передача. Zambrotta plays it through. Del Piero. The defender puts a good challenge in. Mm-hmm. Да за чего, скорее всего, борется? Ну, Дзюба! Дзюба навес! Навес на уставшую! Ну, что ж такое? Нет, скорее всего, это Булкин был. Сейчас бил воротом. Тут далеко отсюда не видно. Oh, that's a good ball. Ну, да. Nice effective defense there. Счет 3-0. Onopko. Perotta. And the pass finding the free player. Onopko. Also a loose ball. Space for the cross. That's been headed clear of danger. And now Nesta. Yeah, yeah. Takes the ball in midfield. Центре поля пока это все разворачивает свою атаку. Zambrotta. Потому что. And now Del Piero. Ну да, дефендит очень. Little bit of pressure on there, but again, defender's able to cope. This is Totti. The score static at 3-0 for a while now. Ну да, посмотри на это. Да, четвертый мяч явно не будет в этом эпизоде. Как бы Росси не надеялась, но 4-0 не будет. Давай, давай, давай. Ой, опасная ситуация. Росси мимо ворот. Последние секунды просто перекрывали ей. Там малейший удар по ногам, красная карточка будет, и это просто понятно. Can he put it away? Пожалуйста. Один Дзюба, 3-1. We've known him, we've said for a long time now that you give these players chances, especially the home side, on the front for them, and they'll crucify you. They'll put the ball in the back of the net. The goalkeeper's in no man's land really there. Thank you.
Депера, Росси, ну, кстати, Депера, по-моему, тоже Скорпион, насколько я знаю. Может, Рэка, я не помню. Ну, пожалуйста, штрафной удар. Смерти. Сейчас нужно забивать. Нужно забивать Алексея Смертина. Нужно делать еще 3-2. Но нет. Пушка Воробьян. Сейчас надо менять. Надо ставить более опытного игрока. Скорее всего, Артема Дзюбу. Да где тактика, господи? Да вот он. Так вот, Алексей Смертин тут стоит. Сейчас. Дзюба. Вам, к сожалению, не видно, но там есть вот Артем Дзюба, Артем Дзюба. И пенальти страны будет пробивать Артем Дзюба. Поехали дальше. Ой, опасность. Опасно, надо было забивать. Опасно для итальянцев, нам это на руку, нам надо выигрывать, счет 3-1. Давай, понеслась, ну дальше. Хороший, дальше передача на Дзюбу, ну Дзюба. Мимо ворот. Дзюба мимо ворот. Ну да, действительно. And it comes back to the defense. Here's Nesta. Давай. Булыкин, по-моему, опять же. Just in time. Stopped in his tracks. Да, Киломандей нафиг. Good ball. Давай. There are plenty of defenders there, but what can they do about it? Да не знаю, что делать. Ну Дзюба, ты что ж такое-то, опять мимо ворота. Ну Дзюба, ну как же так, а? Ну решать надо было в этом моменте. Defender does well. Here's Totti. Да Totti. And now Del Piero. Опять наш Дзюбу, ну давай! Опять сейф, ё-моё, ушёл мяч угловой. Угловой, да, охренеть. Просто охренеть, друзья мои, 3-1, проигрываю. Неинтересно, что будет во втором тайме. Сможем ли отыграться? Наш мяч. Алексей Смертин на ваших экранах, на геймплей, на имиджбордах. Да блин, да что ж такое-то, по ногам бьет. А судья, как всегда, не реагирует, блин. Now then, the play switching to the other end. Ну да. Ой, Росси, не дать. Ну да. Held him off well. Good use of the body. Nesta. Да что такое, еще первый тайм идет. Давай, дальше. Булыкин, еще внимательно, Дзюба, мимо ворот. Дзюба пытается задеть все, ну а что сделать? Не попал. А Дзюба поворотом, мяч пошел в лыжи. Ну, даже кто засчитает, свисток на перерыв звучит, друзья мои, да.
немного отдохнем с вами и продолжим. Simply by keeping the ball. Let's refresh our memories now about those first half moments. Мы сразу второй тайм, буквально секунду отдохнули, мы продолжаем. Продолжаем, друзья мои, продолжаем. Смотрите, шедевральный матч. Дюба, во втором тайме пытался сделать счет 3-2, не получилось. Да, nice touch. Totally unmarked. Well defended. Good challenge. Ну давай, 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 бей! Oh, he saved it! Ну. Yeah, the keeper did well to save it. Да, Дюба недоволен, так смотрит, ну понятное дело. Еще 3-1, мы по-прежнему проигрываем. Here's Smertin. Да Смертин, Смертин. Now what's gonna happen here? Да что происходит, да, действительно. Навес! Удар, гол! Гол, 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 гол. Дмитрий Сычев, браво, молодец, первый гол. Дмитрий Сычев еще становится 3-2. 3-2, друзья мои, вот так вот. Да, просто об землю мяч ударяется, влетает в ворот. Сетка ворот итальянца, еще становится 3-2. Дмитрий Сычев забивает первый гол. Yeah, look at this, John. He knows exactly where he wants to put the ball, and he knows the goalkeeper can't get there in time. This is terrific skill. Да, посмотри на это. Голкипер ничего не мог сделать в этом моменте. Ты чё бесподобен, браво. Дюба снова с мячом. Clean through the center, and a step too far, I think. Here's Totti. Ну да, вот так вот. 3-2, друзья мои. Ну, Сычев, ой, блин, Сычева надо обладать, ну просто, извините, Дюба, вот с мячом ошибся. Ну да. Brilliant skill. All thoughts on defending for the moment. Дюба с мячом. That was well worked. Now, will he with the cross? Сычев. And this is Totti. Not a good place to lose the ball. Oh, he has to score. Дюба снова. Defenders on top. Perotta. And that's a really good place to win it back. Да ёбай, жестко, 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 ну, нет, не хватило поля, Дюбе не хватило поля, ну, старается, молодец, выкладывается в каждом моменте, молодец, Сергей Дюбе. Да блин, вот так вот, вот так вот, вот так вот, ну, давай, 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 Булыкин, Дюбе дай. Should have laid the ball off earlier. Нет, решил сам пробить. Scored here, really. Well, I think he probably should have scored. If that's his only miss of the game, he'll be very pleased, John. Long clearance by the goalkeeper. Да, очень хорошая игра, согласен. Zambrotta. Очень пожалуйста. Del Piero. Just in time. Ты счет 3-2. That'll be a throw-in. Del Piero and tipped away by the keeper. Ну да, через голкипера, ну давай, давай, давай. Oh, good tackle. Plays it through. Давай, давай, давай. Good football.
Good save from the header. The keeper's done well here. They're only one goal behind, courtesy of this keeper. He's playing at a level that all players aspire to. Давай. Loses the ball. Ой, хорош снуть. Блин. Да уж. Без комментариев. Так, короче, ладно. And now Del Piero. Еще 3-2 наши проигрывают. Давай. Dispossessed. Yes, nice ball. Oh, it's a decent tackle. Good defending. Yeah. Пожалуйста, 3-3. Артем Дзюба. Артем Дзюба, 3-3 счет. This was the goal they were looking for, Ali. Well, they deserved it, John. Now then, the defenders are paying him more attention. Да, мистер опасность назвал это Артема Дзюбу в этом матче. По-любому. Looking for danger, какая разница, мистер опасность. Бомбини на ваш гранат. Oh, there's some good football on view there. Ну да. Опять Дзюба с мячом. He doesn't need any help here, he's going on his own. Ох, как коварно сейчас удержит. От защитника могло улететь в ворота. Рикошет. Ну! Дмитрий Сычев, 4-3. Ё-моё, вот это момент еще. Браво, Дмитрий. Браво, Дима, браво. Деплодируем тебя. Молодец, вот этот шикарный гол. Шикарный момент, шикарный гол. 4-3, друзья мои. Сборная России вышла вперед. Дмитрий Сычев забил шедевральный гол. Pleasing for everybody involved. The corner kick resulting in the goal. Everybody knew what each other was doing there. Great execution. Да вообще beautiful, incredible, блин, все русские слова. Very, very nice, блин. Сбить там, я не знаю, еще какие подобрать, блин, какие-то варительские слова есть. Шикарный гол. Дмитрия Сычева, обалдеть, молодец. Опять же. Пожалуйста. Это Булыкин. Это Дмитрий Булыкин. Счет 5-3. 5-3, друзья мои. Матч России-Италия. Счет 5-3. Дмитрий Булыкин забивает гол. Да вот именно, гол уже готов, да. С ума сойти, я говорю, сумасшедший матч, я говорю, просто мы смотрим с вами, друзья мои. Дмитрий Сычев, Дмитрий Булыкин, два скорпиона, вот так вот. Да, 5-3, естественно, 5-3. Ну, Булыкин там со стрельцом, да, стрелец скорпион, да как кого сейчас волнует. Главное, Дмитрий Сычев забил шикарный гол просто с углового, браво, молодец. Вот это ломанулся в штрафную, молодец. Браво. Ой-ой-ой, желтую карточку штрафатаки. На Булыкин спалили и получает желтую карточку итальянец. Номер 7, да. Дель Пьеро, по-моему, получает желтую карточку. Ну вот такой вот момент. И Дзюба, естественно, у мяча. Всех растолкал, послал всех. Куда подальше, я буду бить. Ну, ладно. Ничего страшного. Бывает. Some pushing and shoving in there, so that's not gonna come to anything this time. It's Del Piero. Now what can they make of this? Ну давай, да. Булыкин, да. Oh, dear, oh dear. Ну надо было Дзюбе отдавать, ну Дима. Ну как так-то, а? Back
Да вот именно, Дзюба там размахивал руками, наверное, уже просил этот мяч, ну что ж такое. Эгоизм нападающего, блин. Ну, да, Дзюба снова, вы, пожалуйста, блоки выбивает из-под ног буквально, головой. Ну, будет ли еще такой же добранный момент? Нет. Да нет, без проблем забирает руки вратарь итальянской сборной, ну, вот так вот. Мяч в центре поля. Мяч у нас же. Ну да. Crowd of players waiting in the center. That'll be a throw and in a good position here. Сметин на наших крыльях. Сбрасывание Дзюба пытается за свою штрафную, но там что-то как-то не получилось. Can they build on this? Gattuso. That was a good header, but it was an even better save. Oh, he tried to control that and didn't really get hold of it. Zambrotta. Oh, what a poor sliding tackle. Defenders in charge. Perotta. Oh, his touch wasn't very good and the opposition can come away. Булыкин на Дзюбу. Дзюба! На опять блокирует, опять головой. Ну да. Вот, пожалуйста, и... Нет, вратарь первый на мяче. Дзюба гипнотизирует взглядом вратаря. Мне ничего не остается. Ну что, друзья мои, скорее всего, уже матч подходит к концу. Now Del Piero denied a fingertip save from the header. Going to be a corner. Goalkeeper though, he's favourite there. Ну что, друзья мои, все. Последняя атака Дзюбы на Булыкина. Try to take them all on. И, ну, это на прощание. Да, друзья мои, вот так вот. 90-я минута. Сейчас Буфон выбивает, и все, свисток. Свисток, кончаем матч, счет 5-3. 5-3, друзья мои, Измайлов поздравляет. Напарник Газычева, Дзюба, все рады, все счастливы. Да, итальянцы, легкое недоумение на лице, но что сделать. Вели 3-0, проиграли 5-3. Вот такой вот матч сегодня необычный. Матч Сычев, Дзюба, Булыкин. Герой сегодняшнего матча. Вот так вот, друзья мои. Счет 5-3. Да, best moment, лучшие моменты матча. Ну, на этом все, друзья мои. Всем спасибо, кто смотрел. Спасибо, что подписывались. Кому видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. С вами был Жихроз. Всем спасибо. Всем пока-пока.